я делаю на свободе, пока у него не откроется пилорама. У меня, у Татьяны, у какие-то. Машина инвалидка, маленькая, видишь? Nee, Нет, На два людини. Я только такая. Вот наша. Да, yeah, дорослин и четверка такая, прям как у нас, так и багажник другие

Йо. Як справа туди топиш, їдуть домой, завезли молоко, люди розібрали і ми їдемо назад. Кофетку достав. Хорош. Вона лісовадка сина. Це човна слив з орехом. Ну да. Это ж по сути фрукты что так будет. Фрукт в шоколаде. Це не то, что там просто какие-то шоколад чище. Судьбы знамения свершится. День судный близок, оглянись. Муслим с познанием послушай. Правдивый святой хадис. Был много сотен лет назад Народа праведный правитель Муса пророком Божьим был Сердец от скверны И умело извещал знамения На радость рая посиды Внимая в его Советом Господа И был среди них великий грех Советом скрыться в него, Забыла цель дороги вечной, Как только я за словом стал, И вот свершилось предписание, Разначались и пою час, И в дороге смех не пропустил, И жизнь ему чего указ, И повелел так долго Коров, коров, и нового не нов заслужил, И заслужив, его убежище кедро, Воду гореть всегда. Сады и плаганс по райский ему не видеть никогда. С посланием праведным явился. Великий он не джаб, все ты с тебя, правда. Мою взгляд вызывает спасение. Не море ведущего. Посла не с порогом. Тебя у вот, Немедленно как, как красиво машинка. душа, которого страдает, Того не везду, не частица, Что не схоронен на показ. Сам схорони, как подобает, Таков всевышнего приказ. Веление Господа исполняй. Пророк беспрекословно вмиг и завершил жив Он низко головой поник. Его же мучили сомнения того, что было суждено. К нему святой откровен. От Господа вдруг снизошло. Он мой посланник увещатель. Печален и смущен твой вид, О чем задумался так сильно, И душу, что твою томит, Пророк промолвил его Всевышний. Я не могу никак понять, За что пригрешного невежду я должен был земле предать, Другим ухминам назидание, хорош тут, как тут. Его я облик осквернил, Ведь он достоин наказания, за все грехи, что совершил, Ты профон за свои деяния, Быть должен в пламени огня, но ждет, какое воздаяние Непредсказуема судьба. Когда был срок его исписан, Ему явился, зраил. И прежде, чем с душой проститься, Тот грешник искренне взмолил, «О, Боже, я молю Тебя!» Настал мой день, и жизнь промчалась, Запени жизнь моя прошла, смятение лишь в душе осталось. Поддавшись воле искушения, Свой срок любистый прожил, Сифу у слады наслаждения, Соблазну обольстясь грешил, К я устремился, Тропою скверной в И за поступки я стыдился, Покаяться в своих веках. Но всей душой в тебя я верю, И никогда не отрицал, твое могущество над миром, хоть и на путь неверный стал. И вот теперь к тебе взываю последний предсмертный час, и всей покорностью стонаю. Прошу, прости меня сейчас. Да, спешим домой. Посигналь. Нема! Сигналю hey. Нема чем сигналы. Сегодня постараюсь сделать Купил медную Не медную, а она латунная Латунный Такий язычок купил себе И Те вот. Шурупчики Сигнал у меня новый есть Будем сегодня пробовать делать Был слеп и слаб, убийств, если не познали, познали. Доблевый сметой ходил, жил много сотен лет назад. Народо праведный правитель. он соправил комбовинды, сердце со скверными избавитель и умел извешал знамения. Был. А Господа я там был, среди них, великий грешник, Заветов слышаний не внимал, Всего лучшее здоровье вечером. Я тут невежеством стал. Как и прочистил. Видно было, хоть и выезжали. Вырезали, бац. Да? Так, люди, я вас не бачу, у вас свет пропал. Вот свет появится. А поки что просто... إنه يكون في Он за свои деяния быть должен в пламени огня Но ждет какое воздаяние Непредсказуема судьба Когда был срок его исписан Ему явился Азраил И прежде чем с душой проститься Тот грешник искренне взмолил о Боже, я молю тебя. Настал бы день, и жизнь промчалась. За пение жизнь моя прошла. Смятение лишь в душе осталось. Подавшись воле искушения, Свой срок приписанный прожил. Укусив у слады наслаждения, Соблазну обольстясь решил торжества я устремился Тропою скверной волок И за поступки я стыдился Покаяться в своих грехах Но все души Не любил верен И никогда не отрицал твое могущество над миром вот и на путь неверный стал, И вот теперь тебя взываю, В последний предсмертный час, Всей покорностью стараю Прошу, прости меня сейчас. За то, что искренне раскаясь, Тут вешник душу исцелил. С надеждой к милости взываю. Я все грехи ему простил И от огня его избавил И милость не свою Положенный мир его направил Теперь прибудет он в раю Пророк, услышав откровения С покорностью склонив глаза от чувств нахлынувших мгновения Скатилась по щеке слеза, Посланник размышляла вечно, Как непредсказуема судьба, И как рабам своим безмерно, Аллаха милость велика, В мире все иск. ради жизни с нам впереди Дух Христовки не боит Впереди Дух от полки И вольны Будет долго миг прыгать Олах Будут все к тебе

Открыть. Божий да здесь пророка многим дал здесь исток обетованной земли, Но сейчас здесь приют носли враги, не далек когда так тебе придет черный флаг Мы над храмом вознесём. В этот день Перед Всевышним музыкой Пусть Алякс Станет нам дорогой край Все, люди, дальше навряд будет связь Спасибо всем, кто слушал мои песни. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал обязательно. А я поехал дальше, встретимся уже дома.